Всем доброго времени суток, дорогие друзья, с вами Цербер. И, так сказать, вернулись давно, ничего с ним не снимали, были проблемы кое-какие, ну, к счастью, они почти что закончились, прекратились. Я решил снять игрушку, старенькую, но довольно интересную, как видите, называется time shift. там Time, время, Shift, сдвиг, ну, временной сдвиг, так сказать. Она старенькая, довольно интересная, даже скажу, хорошая игра. Я точно не про графику, а про геймплей. Сначала минут 10, точнее 12 я настраивал, э, ну, настройки настройках лазил. Сначала графика, ну, минуты 2 максимум, а потом назначение клавиш. Это было просто катастрофа. Ой, блин, это было очень сложно, честно сказать. Ладно давайте не будем о грустном. Это очень грустно. И начнем игру. Новая игра, конечно же. Ну, мы не хотим, как бы. Давайте пройдем легкую. Зачем? Я не хочу каждые 5 секунд умирать. Хотя, думаю, нужно было все же взять боец. Или ветеран. Нет, там бы слишком быстро, наверное, убивать. Три уровня сложности, был бы их пять, я бы еще понял, взял бы второй или третий уровень. Ну, грудись. здание собралось Долго же он набирает. Блин, ну уже хотел сказать, что это шутка такая. <къем> что ж, скажу еще кое-что. Долго я еще настраивал звук. Это было тоже сложновато, так как сколько бы я ни ставил уровень громкости эффектов, диалога или еще чего-нибудь, меня почти не было слышно. В итоге я поставил 3%. Я не знаю, как сейчас выйдет, но после того, как сниму, узнаю. Что ж, я смирюсь с тем, что выйдет. Давай, вставай. Мы тебя трогать, пока на самом деле, я сейчас не слышу, что там говорят. Я не Предлагаю вам Похоже, не я включил. Ваши люди немногочисленны и плохо обучены, а магистрат ну, располагает ядерными Спасибо, Дрона, как всегда. Да. да. Просто я так долго настраивался, мне потом уже стало лень. Лень уже проверять, что там, и решил сразу же снять. Похоже, только этот Давай. Вы Оружие никогда не уйдет. Хороший рисунок. Начинаем пилоку. Парад как скука. Мы их отвлекаем, прикрываем их. Я даже аппарат не так а, а там не маленький тип. А где сесть? Я уже сам не уверен, правильно я настраивал настройки.

я рассматриваю ваши усилия А, так двери, крики. которые открываются, сами открываются, я Поверить не дырки скажу. Магистраль. Не особо помню. Все. Рекомендуем вам как можно скорее прекратить бессмысленное сопротивление.

Asiya kuma sabarau su

О, я ж снизу. А нет. И туда Ты их костюм. Тут сюда. Они давно летают. Блин, почему я не могу по

Ой, я и наш побил. <Слышко> я не особо знаю, кто наш. Оп, опа, пауза. Ой, блин, что я Ой, блин, что я натворил. Во Это было случайно. Ну, я снайпер, да? По подствольникам. Все. Что там с этой тачкой? Там пулемет сели бы, там у меня был убить. А, прикольно иметь рядом бесконечный боезапас. Ну да, без специальных Да, я что узнал только что. Да блин, они умирают, потом заново встают и

если вы не прекратите бессмысленное кровопролитие, вас постигнет даже ум! Времени осталось много! Блин, даже не бежит. Магистрал надеется, думать. что все зарегистрированные граждане правильно оценят ситуацию. Просим вас и членов ваших семей, чтобы ну, вы пройти регистрацию. Спереди...

Нет. Нет, нет, нет. А, -а, а. И вновь мы путешествуем во времени. Первый раз попали в будущее. Или в прошлое. Нет, скорее в будущее. Теперь.

что думаю, на этом все. С вами был Цербер. И это было Time Shift. Ждите продолжения.